Ну, скажи привет, Оля. Зашли на позицию в Харьковской области. Кишка прибылась к нам. Через несколько дней родила четырех котят. И жили у нас, выросли. Ели мышей. Как раз, как раз было нашествие мышей. Два рыжих, один черный, один серый. У В мышей было как раз, почало холодать, в блиндажах просто их было, видимо, невидимо. На одной липучке вот так вот за вечер было там с десяток мышей. Дочке фотографию скидывал, она сказала, говорит, тата, говорит, мышки отпочивают, я говорю, да, да, мышки отпочивают.